Почему возникает астма? Важную роль в возникновении астмы играют: первое – это генетика. Если у ваших родителей или близких родственников была астма, риск заболеть у вас повышается. Второе – это аллергия. У многих людей астма связана именно с аллергией. Это может быть на пыльцу, домашних животных, домашнюю пыль, плесень или пищевые продукты. Третье – это раздражители. Например, длительное воздействие табачного дыма, загрязненный воздух, работа с химическими веществами. Четвертое – это часто вирусные инфекции.